Да, это молодая, она, это продажница, а что, что она понимает? может понимать? Ты по можно Сталине, нет, не Я не история, какая история? вот как дед знает историю, вот деду можно дать тебе не нельзя, Я ел два деда, гиг был на Соловках. Я был тут этой... Там много денег там была да. Это, да. Как ее? Да. Вот, да. вот смотрите лица да все видели на одну. давай давай конечно на одну а, а одну. чтобы подвели. Под давай, давай, давай давай давай, попробуем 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 Он, он царает, зая,

Свой. Мы хотим музей под открытым небом. Это же ваше Запорожье. Это наше Запорожье. Я тоже, извините меня, в 11-м поколении Мелитополис. Я в 11-м поколении Мелитополис. Большинство людей не приехали. А везло, Я вообще приехала на маршрутке, не вообще на А вот это кто платил бензин ему? Это ваша благотворительная организация. А какой нужной организации?

А что она тут делала? Собирала малолеток. Извините, малолеток чтобы собирала. Собрала их, вывести всех. Вывести все. Вы а -а -а. все Нет, на кичкости я живете. Я вот рядом. Друг, девушки мы, мы стояли, приехали. Там мы смотрели, я там с девушкой Есть. У меня паспорт там остался. Где там? У нее на кичкости. На какой улице? Я улицу точно не знаю. Я не знаю, что улица. Я живу там. Это те граждане скажем, спортивной внешности, которые разбежались изначально. Они побежали вниз туда к воде и сейчас начали сюда собираться. Это была точка сбора их для того, чтобы уехать. Милиция здесь их собирала для того, чтобы погрузить автобусы и уехать, но люди прознали про это дело, все ринулись сюда. И для того, чтобы их, скажем так, народ не учинил самосуд, их вывезли в районе.